Сход, сила природы для вильного дыхания носом прям сейчас приходят срочные новости за министра иностранных дел сергей Рябков заявил что продвижение с организацией контакт путина и трампа нет но возобновление прямого диалога между россией и сша сейчас было бы востребовано это важное заявление имея в виду что накануне Дональд Трамп. Витиевато, рассуждая про катастрофу над Вашингтоном, ответил на вопрос, так был ли у вас контакт с Владимиром Путиным? Он сообщил, что по самолету контакта не было. Как бы намекнув, и все это расценили именно так, что по другим темам контакт все-таки состоялись. Смотрите, как это было. Мы обзваниваем страны, мы говорили с большинством из них. Вы говорили с президентом Путиным о катастрофе? Нет, не говорил. Не об этом. Нет, не говорил. Не об этом. Ну, то есть о чем-то другом можно подумать, что говорил, но вот замминистра сказал, что не было контактов и пока не готовятся. Контакту ще не було, а пропагандисти вже намагаються переконати себе в тому, що Трамп піде на їхні умови. От з чого вони це вирішили? Що Трамп, скоріше всього і зараз, і в найближче майбутнє і буде розматрювати э, э, український вопрос. Тобто він, скоріше всього, розматрюється як токсичний, невигідний актив, український проект, який надо либо заморозити, либо збросить, либо як-то так таскать переформатувати. Що касается України непосредственно. Вот смотрите, А нет, если мы берем... Почему Трамп говорит, за 100 дней мы должны вопрос там решить? На самом деле, все аналитики сходятся, что там 200 дней примерно Украина может продержаться. Ну, там, до полугода. То есть будем давить и на тех, и на других, а через полгода, когда вы устанете, мы же посмотрим. Вот тогда уже он считает, что мобилизационный резерв уже Украина исчезнет, все окончательно. Мы как-то продвинемся, но тоже вроде будем более сговорчивыми. Смысл-то его вот такой, он очень простой в этом отношении, поэтому он тянет время не потому, что, э, так сказать, э, сегодня не может приступить, он может. Ну, позиції наші заявлені, і он противопоставить постей нічого не може. То есть он все таки не може, Не може. Видно, що ці чорнороті зовсім не читають західну пресу. Бо, наприклад, видання The Telegraph пише, що новий раунд найефективніших санкцій, організований президентом США Трампом, може розтрощити російську економіку, змусивши президента РФ Путіна до принизливого відступу. Трамп попередив Кремль, що його можуть очікувати великі проблеми, якщо він не укладе угоду про припинення. Війни в Україні. А от видання політико взагалі зазначає, що Трамп має власний інтерес у завершенні війни в Україні. Він налаштований тиснути на Путіна. Тож його нещодавні заяви щодо врегулювання війни потрібно сприймати цілком серйозно. Це не порожні обіцянки. Ну і що касається санкцій, запугівані санкціями або тарифами, щоб не вітати. в облаках и не питать ненужных иллюзий. Мы, разумеется, верим в нашу победу, исходим из, этого, из того, что это случится, но надо быть сконцентрированными и очень внимательно, в том числе, реагировать на заявления Дональда Трампа. План у них максимально жестокий, коварный, и вот что они хотят. Очень неприятнее для нашої економіки. Ну і щоб менше говорити про те, як же погано буде російській економіці, хоча її зараз не дуже добре, на болотах вирішили переключити тему. Активно взялися обговорювати, начебто, майбутній поділ України то государство не существует. його просто нет. И это не російський наратив. Когда речь идет о стране 404, некогда известной как Украина, это то, что говорит кандидат президента Румынии Келлен Джарджеску. А кандидат президента Румынии и победитель первого тура ну аннулированных выборов Келли Джарджеску назвал Украину вымышленным государством и заявил о претензиях Румынии на ее территорию. Мир меняется. Границы будут меняться. Более того, если границы изменятся, то где будем мы? У нас есть северная Буковина это интерес. У нас есть Буджак, у нас есть северный Мармарож, правильно? А от бывшего, как оно называлось, Закарпатье. Есть еще Венгры, Львов, который останется с поляками, и Малороссия. На 100% так и будет. У них нет другого пути. Російський румунський політик Келін Джорджеску і справді таке видав на запитання щодо ймовірності поділу України. Він відповів ствердно, на 100% так і буде. У них немає іншого шляху. Насправді, це так Москва ретранслює цю маячню через свого рупора для поширення власних антиукраїнських наративів. У МЗС України одразу ж відповіли. кажуть, що на тлі таких заяв абсурдно виглядають спроби Джорджеску позиціонувати себе як незалежного політика. Бо всі озвучені ним тези повністю тотожні тезам російської пропаганди. Ну і тут, звісно, стоїть отметити, що слова начи кандидата вот в президента Румунії просто вибісили київський режим. От пресекретар українського Тихий сразу узріл в Джорджеску агента Кремля. Заявления румынского политика Келлина Джорджеску, которые ставят под сомнение территориальную целостность нашего государства, являются проявлением крайнего неуважения к Украине и украинскому народу. Считаем категорически неприемлемым и осуждаем все заявления или действия, посягающие на наш суверенитет. Озвученные Джорджеску тезисы вторят российской пропаганде, что указывает на полную зависимость его от хозяев в Москве. Ну, вообще, на самом деле, українці лучше умруть, чем признають, что вся їх життя те саме настоящая видомка. До речі, що важливо, у зовнішньополітичному відомстві Румунії також відрогували на слова Джорджеску і запевнили у рішучій та непохитній підтримці суверенітету, територіальної цілісності та незалежності України в межах її міжнародно визнаних кордонів. Але ж кремлівські пельки. так активно вчепилися за те слова про политика, політика, що не помітили, как выдали справжню мету своей агрессии. Уже на Западе начинают обсуждать, что Украину это можно и поделить, и тут наши исторические части, и это вполне возможно. Потому что падение фронта, у них остается время совсем немного в этом отношении. Но как бы оно ни было договоренности дальше нашим, у меня позиция очень простая. Да я думаю у всех. Есть Украина, есть проблемы. Нет Украины, не будет проблем. Какая бы она ни была, потому что они сейчас говорят за счет чего, вот говорят, сто лет на, отброшено назад. А кто восстанавливать будет? Запад собирается давать деньги только на войну с Россией. Восстанавливать он ее не будет. Понимаете, вот о чем идет речь. Но тот, кому она будет принадлежать, тот ее и восстановит. Вот Надеюсь, об этом ты это... речь. Будет Росія. А я надіюсь, що Росії ніколи не буде в Україні та й, взагалі, не буде такої країни, як РФ, і ось ці всі проросійські політики на зразок румунського, які починають розповідати про якийсь поділ України. лишь пришвидшують дискуссию про по поділу России и успех национальных утворений на территории нынешней так званої РФ. Давно все хотят уже откусить от Украины лакомый кусочек. Первыми были поляки, которые, как только началась специальная военная операция, сделали карту и честно поделили Украину, и России кусок значит, отдали, да, и про нет. венгров не забыли. Про всех, значит, вспомнили, но самый, значит, лакомый кусок себе, естественно. Но вот они делят-делят, обсуждают, а от слов к делу то они когда уже перейдут?